Сегодня на обзоре буду ремонт такой мясорубки фирма Зельмер. Такая вот маленькая с кнопочкой с красной мясорубка. Не працюет. Нам требуется разобрать, глянуть, что Сейчас Зараз раскрутим мы тут. Два длинных самореза. и попробуем мы ее раскрыть. Она раскрывается. Я говорю, она раскрывается. Снимем мясорубку. Тут нема шурупов никаких. Что ж и держи. Что ж її держи. Дальше открутили мы эти два самореза. Тут есть такие пробочки. Треба их нам вытащить. Вот так. Так, одну вытащили. Еще одну. одна пробочка. Так, вытащили эту пробочку. Так, Выкручиваем, там два самореза есть. Так, пробуем открывать. Опа, раскрыли. Саморезы выпали так в сторону. так дивимся тут механизм у нас есть так зараз я сниму клеммы с выключателя так одна есть и тут клемма есть на моторчику стоит на плате так снял я всю крышку со шнуром так в сторону Так, треба виняти нам цей моторчик з виттеля. Так, сейчас я зниму цю клемму з виключателя. теж зняти. Так, зняв. Так, далі. Дивимось, як нам мотор з вицеля витягнути. Що тут у нас його тримає? Ничего не бачу, ничего не бачу, ничего не тримаю. Вытянул я. Так, ось мотор, ось корпус. Кнопка выпала. Назад, так, в сторону. Так. Ось наш моторчик. Дивимся на состояние щеток. Какие там щетки? Так, зараз мы его подключим в данное положение. Вот так, подключим и у нас тут есть клема с кнопкой одна и вот сюда, вот еще одна клемма. Так, значит сюда и сюда, сейчас шнурок найдем и подключим сюда и сюда, и что у нас будет? Так, подключил я шнурки. Сюда и сюда. Так, подключаем, так, чтобы видно было нам, может быть, щетки искрыть, або что? Чтобы видно было. Так, вот это видно. Ага. Так, куда ты текаешь? Ну, искрение такое, маленькое, нормальное. Я бачу. Ну, что? Так працюю. Напрямую со шнурка протюя, хм? странно. А ну, где тут кнопка у нас? Ага. Вот тут у нас кнопка стоит. Может, кнопка наверное? Да? Зараз я прибора возьму. Так, це пока я штук сниму. Зараз прозвоним кнопку. Так, берем прибора. Ставим прибор на два на двести Ом. 4 лома. Кнопка. Кнопка нормально Ага. Уже не нормально. Ага. Нема. Нема, ничего не показывает Прибор замыкаю. Есть. На кнопку стаю нема. Ага. Она, короче... О. Було, то було, болота за не так не так нема Ага, ото і все не ну, мабуть те що погано що кнопка стоїть зверху машинки І сюди вся мочмала пыляка Скоріше всього, вона надо її чистити. Угу. ну зараз будемо скривати. може ми зможемо її відремонтувати. Я вот так и ножечком передвину, на выйти. У вот. нас. Так. Так и е. Там богато, дуже грязи. Так и е. Тут пружинка. Есть, а там шарик. Шарик. раз мы достанемся оттуда. Так. Так, шарика. Вот шарик на магниты вся. Достался. Так, контакт. Грязный, страшный. Так. Ну, вроде ничего не сломано, просто грязи. Зараз мы это все вычистим. Щеточкой продуем. Почистил я нашу кнопочку. Так, сложим сюда контактик. так попадает там есть направляющая шарик я сюда приклеил на солидольчик чтобы не выпадал он у нас я буду опускать так и аккуратненько его туда вставляем клацаем так берем прибора так включаем его стоять так включаем прибор так нема так есть 4 2 1 ом о хорошо показывает сопротивление дуже маленько це добре. Так, немає. Так. Три, два, один. Все чудово, почистили. Будем збирати. Краще так поставити. Тут у нас все зайшло. и так равномерненько мы его опускаем до низу. Так, надеялась, оно попало <клёх> в свое место. Так, закручиваем. Так, да, есть. Зараз я це закрутю на скосы. не спробуем. Так, все, Кнопка у нас попала в пружинку. Добре. Так. Ага. Все четко заработало. все добре. Працює, топиться. Угу. Вот такой был ремонт этой мясорубки Зельмер. Кнопка загрязнилась. Угу. Она стоит так, как коричетка туда попадает. Грязючка всякая, пылячка. Угу. Окислилась она. Так, закрутить не забудь. Сейчас закрутим, пока я не забух. Так. Так. И сюда кидаем. Так. Ну, пробочки я же ставить не буду, я их покоцал. Її витягнути так неудобно витаскувати. Так, все. Зробили ми цю місорубку. Все чудово, все працює. Так, як воно так? Отак. Ага, все. Все, чудово. О, все готово. Дякую, що продивилися. Підписуйтесь на мій канал. Далі буде цікаве. Ставте лайки, коментарі. вам не важко, мені приємно.